на юг и обратно на север летят. Можно осень с весной обручить, отменив переходы. Будет вечный полет, если птицы того захотят. А дела таковы, что захочешь, не выйдешь из круга. И по кругу летишь, и по кругу гоняешь коней. Можно бить себя в грудь и клясться верности вечной друг другу. Кто-то грудь и болит, что так часто колотят по ней. Да дела таковы, что враги помогают советам, а потом артиллерия бьет по своим, по своим. Можно просто убрать все, что есть между тенью и светом, подмести и проветрить, и тихо убраться самим. Вот и такие дела, вот и вся ситуация вкратце. За окном все быстрее пролетают столбы и года. Расставаться нельзя, нельзя, а не взяться ли за руки, братцы? Можно взяться, брались, что ж мы так одиноки тогда? Как молитву твержу, что со мной ничего не случится, что вернуться назад те, кого потерял на бегу. То ли птица кричит, нехорошая черная птица, то ли сам я кричу, и проснуться никак не могу. Вот такие дела, вот такие со временем шутки, а года и столбы пролетают, что только держись. Если лучшие дни отобрать, отменив промежутки, будет очень счастливая, очень короткая жизнь. Вот эта песня имеет прямое посвящение. Это, дорогие мои друзья, Миша с Леной. На самом деле, когда мы уезжали и прощались с ними, мы были практически с обеих сторон абсолютно уверены, что мы вряд ли когда-нибудь вообще встретимся. Вот. И в такой уверенности мы пребывали некоторое время, пока неожиданно в сообщениях от Михаила Львовича не начали появляться странные знаки, свидетельствующие о том, я в это еще не мог поверить и не смел надеяться. А одно из сообщений оказалось настолько очевидным, что я понял все. Он прилетает. Как он сбежал из нашей родной страны, уже не родной страны, это отдельная история, которую может рассказать только он. А Ленка ему в этом помогала. Но еще все-таки помогал наш Семенович немножко, наша машина, которая осталась, Лев Семенович. Вот. И вот они здесь. И на самом деле это счастье. Собственно, я это хотел сказать. Друзьями на самой вершине холма, под солнцем еще не сошедшим с ума, в обнимку застыть на условной меже, меж было и будет еще, и уже не еще, не уже. Подаль, задыхаясь хмельной и густой, безумной свободы медовый настой, и кажется, чуть оттолкнись от земли, вот уже крылья тебя понесли. Смотрите, как мы исчезаем вдали. Внизу пролетают поля, города, слились воедино сейчас и тогда. Любовь, разлука и горечь и мед, прощание и встречи, падение и взлет, и ярость комсиной, ладожский лед. Лететь и забылся, что о чем-то жалел, какой-то едкой обидой болел. Припомнится позже, накатит волна, всю прошлую муть поднимая со дна. Накатит она, и еще не одна. Накатит, и ладно,
накроет, ну что ж, ты вновь, как подводная лодка, всплывешь, и точно не дашь ей пропасть задарма мгновением на самой вершине холма, с друзьями на самой